Говорит Ленинград. РВ-3. РВ-3. Волна 1000 метров. Дзига Вертов – один из самых влиятельных новаторов кино за всю его историю. Французский документалист Фредерик Россиф сказал: «Все западное кино в долгу перед Вертовым за его революционный поиск». До Вертова документалисты снимали изображения. После Вертова они научились снимать идеи. Дзига Вертов вошел в историю кино дважды. В 1920-е годы и еще раз в конце 50-х, когда новая волна европейского и американского авангарда вдохновилась его киноправдой. Эдгар Морен, Жан Руж, Рис Маркер, Жан-Люк Годар принялись за синема верите. В детстве Дзига Вертов играл на пианино и скрипке, писал стихи. Он учился в военно-музыкальной школе, в Петроградском психоневрологическом институте и в Московском университете. Под влиянием футуристов у Вертова возник интерес к звукам. Он изучал музыку, писал о ней, о звуках, о радио и кино. В 1916 году он основал лабораторию слуха для работы со звуками. Он собирает конкретные звуки окружающего мира, записывает их, проводит эксперименты с помощью фонографа Патефон. Дзигу Вертова можно считать основоположником конкретной музыки, которая возникнет во Франции 30 с лишним лет спустя. В кино Вертов изобретатель и экспериментатор. Сам он любил повторять: «Мне нравятся изобретатели, а не приобретатели». Среди его изобретений киноправда и киноглаз. Киноглаз – это техноглаз. Над киноглазом он начал работать в самом конце 1910-х, начале 20-х годов. Глаз режиссера сращивается с кинообъективом. Дзига Вертов – человек-машина. Он – продукт промышленной революции. Он говорит: «Я машина, покажу тебе мир так, как только я могу его видеть». Новый мир, новое искусство, новое видение. Техноглаз помнит о промышленном происхождении. Киноглаз показывает с разных точек зрения. Он использует различные ракурсы. Киноглаз оказывается множественным. Множественная перспектива осознанно приходит на смену прямой перспективе. Таков эффект техноглаза. В манифесте 1922 года Дзига Вертов пишет: «Наш путь от ковыряющегося гражданина через поэзию машины к совершенному электрическому человеку, вскрывая души машин, влюбляя рабочего в станок, влюбляя крестьянина в трактор, машиниста в паровоз, мы вносим творческую радость в каждый механический труд. Мы родним людей с машинами, мы воспитываем новых людей». Киноглаз, кинооко. Дзига Вертов не индивидуальный автор, вместе с ним коллектив киноков. Елизавета Свилова, Михаил Кауфман и другие. В 1930 году Дзига Вертов снимает первый советский тон-фильм «Энтузиазм»
Симфония Донбасса. Энтузиазм, говорит Вертов, это взлом дверей в область звуковой хроники и неигровой звуковой фильм. Энтузиазм – симфония подлинной жизни. Кукушка озвучивает годы. На смену старым медиа, церкви и алкоголю приходит новый медиум – радио. Радиоухо устанавливает связь. Ленинград, Донбасс. Звучит радиотелеграф. Этот фильм оказал влияние и на киноавангард, и на авангард музыкальный. Фильм снят на шахтах и заводах Донбасса. Камера фиксирует труд повседневности. Дзига Вертов против игровых фильмов и против литературы в кино. Его установка на факт. Он говорит: мы будем делать свои произведения из монтажа фактов. Киноправда, монтаж. Киноправда, фабрика фактов. 3 основных технических приема киноглаза. Скрытая съемка, съемка врасплох, съемка на расстоянии. Дзига Вертов детально разработал для картины музыкальный план. По нему композитор Николай Тимофеев написал звукошумовой марш. Поработал над симфонией и Дмитрий Шостакович. Но симфония Донбасса не ограничена композиторской музыкой. Дзига Вертов не режиссер в павильоне на студии. Он вторгается со своей камерой прямо в мир звуков и образов. Он говорит: энтузиазм – это первый звуковой паровозик, который в марте 1930 года прорвался сквозь стены заглушенного бархатами ателье и пошел в открытые просторы жизни. Фильм прославился благодаря прорыву в области аудиовизуальной синхронизации. Группа Вертова впервые осуществила съемку изображения одновременно с записью звука. Для этого использовалась только что разработанная в Ленинграде система звукозаписи Александра Федоровича Шорина. Шорин после просмотра симфонии Донбасса скажет: впечатление такое, будто находишься не в кинотеатре, а на улице, в заводе, в вокзале. Чувствуется даже воздух. Дело не только в синхронизации, но и в рассинхронизации. Дзига Вертов говорит: особенное внимание следует обратить на монтажное изложение фильма. Здесь вопрос о зрительно-звуковом монтаже разрешается не по линии простейшего совпадения звука с изображением и не по линии простейшего противопоставления звука изображению, а по линии ложных взаимодействий звука с изображением, согласно учению о единстве противоположностей, то есть по линии наибольшего сопротивления. Дзига Вертов создает диалектическое кино. Аппарат слуха и аппарат зрения – 2 разных аппарата. Симфония Донбасса сочетает звук и образ. Она сводит вместе футуристскую динамику с конструктивистской геометрией. Дзига Вертов не только один из основоположников конкретной музыки, он также проложил дорогу шумам, шумовой музыке. И не ради музыки, а ради нового человека в новом мире. Новое коллективное существование требует воспитания не чувств, а сенсорной среды всех членов общества, так, чтобы шум мог постепенно восприниматься и инкорпорироваться в творческое воображение советских людей.
Для тех, кто работает на заводах и шахтах, шум различим. Шумы имеют значение. Человек, коллектив, машина творит новый мир, новую звукообразную вселенную. Звуки машин понятны рабочим всех стран. Звуки машин объединяют людей, преодолевая отчуждение Вавилонской башни. Симфония Донбасса, промышленная симфония. Звучит индустриальная музыка, музыка машин. Вот фрагмент из партитуры для оркестра «Энтузиазм» из 4-й части сценария. Мгновенное затишье, чтобы стал слышен радиотелеграф, после чего начинается генеральный смотр заводских звуков по группам. Первая — группа подземных машин, скрэперов и врубовых машин. Второе — группа сверлильных станков. Третья — группа паровых молотов. Четвертая — группа тракторов. Пятая — группа громов прокатного цеха. Шестое — группа стальных визгов. Седьмое — группа шипения и грохота. Восьмое — группа взрывов. Девятое — группа бушующего огненного моря. Машина снимает машины, машина слушает машины. Уголь идет. Говорит Зига Вертов. Энтузиазм — это первый шаг от киноглаза, от зрительского исследования видимого мира к радиоглазу, то есть к зрительно-звуковому исследованию видимого и слышимого мира. Донбасс идет в наступление. Завершим мы этот короткий рассказ отзывом на энтузиазм Чарли Чаплина. Я никогда не знал, что индустриальные фильмы можно так сорганизовать, чтобы они столь прекрасно получились. Я рассматриваю фильм «Энтузиазм» как одну из самых волнующих симфоний, которые я когда бы то ни было слышал. Зига Вертов музыкант, профессора должны у него учиться, а не спорить с ним. Я поздравляю.